Персонально ваш. Добрый день, это радиостанция «Эхо Москвы» в Уфе. Меня зовут Айдар Ахмадиев. Сегодня персонально ваш кандидат исторических наук, политолог, член Всемирного форума татарской молодежи Ильнар Гарифуллин. Ильнар, добрый день. Добрый день. Мы работаем в прямом эфире. Звукорежиссер Никита Полянин. Вот в такой команде сегодня. Я напоминаю, что трансляция на YouTube-канале «Эхо Москвы» в Уфе также ведется. Там есть онлайн-чат. Можете отправлять свои вопросы или реплики. Если останется время, по традиции обратим на них внимание. Ильнар, вы знаете, я бы, наверное, хотел начать с актуального, на то, что сейчас на первых строчках региональной башкортостанской повестки. В частности, это увольнение врачей Ишимбайской центральной районной больницы. Они объявили несколько дней назад итальянскую забастовку. Эта забастовка подразумевает, что работники будут выполнять свою деятельность строго по правилам, да, оговоренным в трудовом договоре. То есть они не отказываются работать, как некоторые это интерпретируют почему-то, по незнанию, наверное. И что произошло? Отправил главврач Ишимбайской центральной районной больницы им почтой России уведомление о необходимости выйти на работу в незапланированное время, да, срочно. Естественно, они это уведомление не получили, не вышли, и вот за этот прогул, точнее, их уволили. Вы знаете, это все выглядит, наверное, просто иначе никак, да? Это все представляется как просто репрессии из-за их протестной деятельности. Скажите, почему такое происходит, на ваш взгляд? Вообще, в целом, как вы оцениваете подобную ситуацию? Ну, вообще, это на самом деле не удивительно. У нас в России, конечно, трудовое законодательство так-то оно достаточно неплохое, то есть там учитываются права работников и так далее, но вот при желании, да, начальствующее руководство может придумать вот такую оговорку, что человек не выполнил своих трудовых обязательств, мы там обязали его, то есть, допустим, опоздал на 1 минуту, допустим, даже, может быть, часы, например, у начальства там идут далеко вперед. Я вот сам в своей жизни один раз столкнулся, лет 6-7 назад, наверное, да, работал в одном учреждении, и там вот как раз мне как раз один раз тоже трудовой выговор сделали именно на основании того, что я с обеденного перерыва пришел там на 5 минут позже, чем положено было. То есть такие возможности есть формальные, но я думаю, что если эти работники пойдут до конца и будут судиться, то велика вероятность, что их все-таки восстановят на рабочем месте, потому что это на самом деле нонсенс отправлять по почте уведомление работнику, что он должен быть в такое-то, такое-то время, потому что у нас почта не работает так оперативно, чтобы за 5-10 минут там доставить человека. Тем более, конечно, здесь должны юристы сказать, но, насколько я знаю, уведомление почты о распорядке рабочего дня, это я вот впервые в жизни слышу, что это вообще возможно. Если оно, по-моему, вот надо посмотреть их трудовые договора, мне кажется, там таких пунктов нет, что это такое вообще на самом деле невозможно. Здесь должно быть либо устно, либо распоряжение, либо письменно, но прямо в руки работнику. А вот чтобы почтой отправляли, я это впервые слышу. Ильнар, мне кажется, очень, очень важно в целом, связано ли это с их протестной деятельностью. Естественно, да, безусловно. Вообще насчет профсоюзов, если говорить, то у нас в стране, конечно, профсоюзное движение, по сути говоря, отсутствует. И я вообще восхищаюсь этими людьми, вот этими ишимбайскими медиками, плюс с медиками, которые у нас, я помню, года 2 назад вот в Уфе тоже также боролись там с переработками, да, и в скорой помощи. Сотрудники скорой помощи. Да, я помню, вроде бы там вот в РКБ, вот с Эльзой Сартлановой, да, с главврачом тоже также их работники тоже пытались бороться посредством организации профсоюза и так далее. Ну, это именно показывает еще тот момент, вот если государство сейчас не защитит, то есть там прокуратура не вступится, эти люди не защитят себя в судах, то это будет показывать еще один раз тот момент, что государству профсоюзы не нужны, что оно не нуждается в защите своих работников. Но если говорить здесь шире, да, не об взаимоотношении вот начальника вот этой Ишимбайской станции скорой помощи и их работников, то я думаю, что само Министерство здравоохранения, конечно, Башкирии не заинтересовано в том, чтобы эти люди восстановились на своей работе, потому что это поднимает очень ряд больших проблем, связанных не только с Ишимбаем, потому что переработки, они есть везде, во многих местах, во многих районах, допустим, даже сельских, да, допустим, в Башкирии, там уже, по сути говоря, очень мало станций скорой помощи. Я вот сам
родом из Буздякского района. Вот на новогодних каникулах был у себя, и вот как мне рассказали, вот на огромный, почти 30-тысячный район сейчас осталось 4 бригады скорой помощи. А я еще помню, даже не 90-е проклятые, а даже нулевые, да, там Медведевскую эпоху, у нас было на район гораздо больше, и самое главное, допустим, в северной части района, при участковой больнице была своя станция скорой помощи, то есть скорая помощь не ездила не только из райцентров сел, а вот даже из некоторых крупных сел. Сейчас уже такого нету. Сейчас вот на весь район 4 бригады, и учитывая, что сейчас вот мы знаем пандемия, да, коронавирус, люди постоянно вызывают, и как правило, люди жалуются, что можно вообще не дождаться, или там дожидается через 2-3 часа, и многие люди сами возят прямо на станции скорой помощи, на своих личных автомобилях, своих людей, поэтому здесь проблема это не Ишимбай, а вообще нашей системы здравоохранения, нехватки ресурсов, и из-за нехватки ресурсов как раз и мы вот наблюдаем и попытки сократить районные больницы. Вот у нас на северо-востоке Башкирии, по-моему, в октябре была такая попытка. И вот сейчас, я знаю, в Ермекеевском районе вот районную больницу тоже хотят сократить и присоединить ее к Белебеевской, да, де юра. Ильнар, они это называют оптимизация. Ну, оптимизация, да. Хотя они говорят, что это оптимизация, но на деле-то мы знаем, как это бывает в конечном итоге. Все это ни к чему хорошему не приводит. Хотя они говорят, что мы сократим административный персонал и так далее. Но, как правило, вот у нас в бюрократии такая вещь, что за административным персоналом у нас там как-нибудь-то проскакивают и некоторые медицинские, скажем так, ставки, да, какого-нибудь врача там определенного и так далее. Это явление же нередкое. Вот то же самое, я опять-таки, наверное, приведу свой житейский пример. То же самое я вот буквально год назад узнал, что, оказывается, в районных больницах в Башкирии, по крайней мере, уже не берут, нет лабораторий. Вот раньше я, когда сам был школьником, да, когда я проходил военкомат, мы все сдавали на кровь, там, на другие анализы, все в районной больнице, и нам выдавали уже в тот же день, после 3 часов, после 15:00, вот сейчас вот мы с вами ведем эфир, после этого мы же узнавали результаты своих анализов. Сейчас эти анализы берут и отвозят в Уфу, и, как правило, как мне говорили, там уже за время вот этих перевозок в Уфу эти анализы путаются, и многие люди получали там результаты за чужих людей. И те люди, которые болеют какими-то серьезными заболеваниями, они очень часто сами самостоятельно едут в Уфу или в ближайший крупный город и в частной клинике за свои деньги берут уже анализы, потому что государственных больницах доверять им уже нельзя никаким образом. Я уже не говорю о том, что о социальных функциях, потому что даже сокращая административный персонал, эти административный персонал, это же тоже люди, у них есть семьи. То есть, грубо говоря, там, женщина, допустим, работает там бухгалтером, да, в этой больнице. Что в итоге? Она лишается работы. Куда она пойдет? Ей некуда идти, по сути говоря, да, и кто будет кормить ее детей? Далее, второй момент, допустим, она куда-то должна идти. Приезжает, допустим, в Уфу, да, там в Уфе и вынуждена будет теперь работать, искать работу. Но в Уфе тоже есть свои жители, которые тоже нуждаются в рабочих местах, и поэтому мы здесь получаем цепную реакцию. Во-первых, люди получают некачественное медицинское обслуживание или вообще отсутствие этого медицинского обслуживания. Второе, мы получаем социальную напряженность, потому что люди теряют свои рабочие места. Третье, мы получаем еще самое главное вымирание вот этих сел и малых городов. Вот этот процесс, он на самом деле очень важен. О нем, кстати говоря, очень мало задумываются. У нас говорят, вот давайте сократим там 1 ставку, 2 ставки, будет больше денег. На самом деле денег больше не будет, и мы будем получать на выходе кучу проблем, которых на самом деле мы могли бы и не получать, если бы хотя бы у нас была бы ситуация с здравоохранением, я уж не говорю там, как в зарубежных странах, ну хотя бы на ситуацию 2000-х годов, да. Я уж не говорю про советское время даже, а вот то, что было хотя бы лет 15 назад, вот давайте вот остановимся и скажем Министерству здравоохранения, все, мы оставляем все те ставки, которые были там в конкретной больнице там, 15 лет назад, сейчас хотя бы оставляем, потому что у нас сложная эпидемиологическая ситуация, сложная социальная ситуация, вот давайте не будем, ну хотя бы вот, но для этого нужна воля руководства республики и страны. Но последние годы, насколько я знаю, финансирование федеральной части бюджета на здравоохранение уменьшается год от года, поэтому я, честно говоря, вот в это не верю. И еще раз говорю, я преклоняюсь перед людьми, которые, живя в таких небольших городах, как Ишимбай, а это, по сути говоря, ну, можно, пускай ишимбайцы не обижаются, но это большая деревня, то есть там население, да, 30 тысяч человек, или 60, по-моему, тысяч человек,
все люди друг друга знают, и в таких малых населенных пунктах бороться за свои права, бороться с начальством, это 1000 раз сложнее, чем бороться в Уфе, потому что в Уфе тебя уволят, ты можешь легко найти работу, а в таких малых населенных пунктах это сродни героизму, личному подвигу. Я поэтому очень уважительно отношусь к таким людям. Вы знаете, Ильнар, казалось бы, почему бы руководству, вы говорили про социальную напряженность, не увеличивать эту самую напряженность, а просто дать этим людям протестовать, да, если они никак эту ситуацию не могут исправить. Это уже просто стало чем-то обычным в региональной повестке, что где-то врачи в какой-то больнице протестуют. Люди перестали особо остро внимание на это обращать. Почему бы действительно не успокоиться, не дать им попротестовать, так скажем, и все, и не доводить до такого уровня напряженности, увольняя этих врачей? Почему, знаете, совершаются руководством такие действия, будто бы они специально хотят разжечь, так скажем, какой-то конфликт масштабный? Потому что, насколько я знаю, на эту тему уже обратили, в том числе и на федеральном уровне, внимание. И это снова окажется таким, знаете, пятном позора, на мой взгляд, в истории современной Башкирии. Ну, это сознание чиновничества, бюрократии, понимаете. Здесь же мы можем наблюдать цепную реакцию. Действительно, протестуют не только ишимбайские медики. Я знаю, слышал вроде в Пермском крае такая же, врачи тоже против переработок протестуют. То есть, если эти люди, бюрократия, да, правящие, они считают, что если дать этой теме вырасти, то будут еще больше проблемы. То есть, допустим, да, медики Ишимбайской больницы, допустим, у них одна ставка. Они отрабатывают энное количество часов. Ну, допустим, 10 часов. Я не знаю, сколько на одну ставку. Ну, допустим, 10. А не 15, не 16, как до этого было. То, получается, меньшее количество людей будет получать помощь. Эти люди будут возмущаться. Они будут возмущаться в соцсетях. Кто-то, возможно, подаст в суд. То есть, эта проблема будет нарастать как снежный ком. Плюс этот пример, если этих людей не будут репрессировать, увольнять, то те же чиновники, они считают, что опыт ишимбайцев повторят, допустим, в Уфе, в Туймазах, я не знаю, в Чекмагуше. Ну, теперь-то точно повторят. Да, теперь будут повторять, но они считают, что если мы этих людей уволим, мы пригрозим, то есть сделаем, покажем, что мы с такими людьми сюсюкаться не будем все жестко подавлять. Допустим, как у нас глава республики Хабир постоянно угрожает, что он всем подряд, да, что я их всех поставлю, всех заставлю и так далее по любому признаку. Они точно так же думают, что если мы будем действовать жестко, то после этого все остальные притихнут, испугаются и будут готовы на свои 20, 25 или 30 тысяч, не знаю, сколько они получают, работать не на одну ставку, а на 2 ставки, хоть на 3 ставки, потому что людям деваться некуда. У них такое циничное, я бы сказал, отношение к этому. То есть они думают не последствиями, не заглядывают далеко на 5, на 10 лет о том, что их решения повлекут за собой вымирание огромного количества людей, социальная напряженность. Они живут сегодняшним днем. Сегодня они считают, что главное испугать, припугнуть, а там уже видно будет. Поэтому... Наш слушатель соглашается, Ильнар, с вами. Он пишет: власть боится созданного прецедента отстаивания своих прав трудовым коллективом через протесты. Но мне кажется, знаете, у нашей власти есть особое свойство. Они очень умело те самые протестные очаги настолько увеличивают своими действиями, что потом об этом протесте узнают все и пишут даже международные СМИ. Мы буквально про Куштау можем, да, обращаться к этой истории. Тем более, я, наверное, тоже еще раз, у большинства людей очень короткая память, и поэтому я напомню, да, что пару-тройку лет назад, когда в Уфе протестовала станция скорой помощи, они же добились успехов, насколько я помню, да, то, что им увеличили заработную плату, по-моему, речь шла о водителях скорой помощи, если я не ошибаюсь. И поэтому они, видимо, считают, что если это оставить, и этих протестов будет больше, то им придется идти на уступки, изыскивать новые средства, а это опять проблема, и поэтому они считают, что только таким образом и надо бороться. И тем более, еще раз скажу, сознание, чем ниже стоящее руководство, особенно в небольших населенных пунктах, тем оно более консервативное, тем оно более авторитарнее. То есть они не собираются какими-то хитрыми комбинациями решать такие проблемы, а большинство из них, за редким исключением, конечно, бывает, находятся достаточно приличные чиновники, да, но в большинстве своем они привыкли действовать только методом кнута. Пряников у них, к сожалению, для людей нет.
Ну, а те чиновники, которые проявляют излишнюю мягкость, их у нас, конечно, в республике не очень-то любят. Их обычно увольняют, там, меняют, перетасовывают на всякие места и так далее. Вот мы это и видели осенью вот этого года, когда, допустим, после выборов у нас как раз глав нескольких районов уволили со своих постов. И там причин было несколько, и в основном это была причина, то, что они, как считали в Уфе, в Белом доме, они допустили излишнюю вольность, излишние свободы своих населенных пунктов, своих районов. Ильнар, тут пишет Зайнула, наш постоянный слушатель: молчание остальных медиков в других городах — предательство тех, кто в Ишимбае встал на защиту не только своих интересов. Это действительно можно назвать предательством? Ну, я бы сказал, это просто скорее рабская психология, да. Есть такая методика в психологии, да, массовая, это методика вовлечения. Вот ее, наверное, те, кто занимается всякими социальными движениями, протестами, они ее очень хорошо знают, что, допустим, человек, если долгие годы, вот, ну, допустим, возьмем среднестатистического гражданина, допустим, Франции, да, и гражданина России. Допустим, гражданина Франции привлечь на какой-либо протест очень легко, потому что этот человек воспитан в такой атмосфере, он знает о своих правах, а гражданина России уже привлечь к этому гораздо сложнее. Но в таких случаях очень хорошо работает метод вовлечения. Вот мы видели это на примере того, как, допустим, в некоторых авторитарных странах падали режимы. Ну, допустим, это яркий пример Хрестоматийный, это пример Египта в период вот этой революции РОС, по-моему, да, в 2011 году. Там тоже жесткая авторитарная система. А с чего все началось? Что после гибели от молодого человека там первое вовлечение было это через соцсети. Да? Люди друг другу переслали фото этого молодого человека, выражали свое возмущение. Потом люди стали там зажигать огоньки в своих домах. Потом следующий этап это было, они вышли на улицу. И последний этап это уже они вышли на площадь такси. То есть здесь то же самое. Люди просто не готовы еще вот сразу же стать на такой жесткий путь, и поэтому они боятся, они, еще раз говорю, это в рабской психологии, люди боятся потерять даже то мизерное, что у них есть. Они, наверное, не помнят слова нашего классика, да, Владимира Ильича Ленина, который говорил, что пролетариату терять нечего, кроме своих цепей. Вот люди считают, что им есть что терять, и поэтому вот они сидят и ждут. Вот мне поэтому, да, бывает тоже удивительно, особенно когда вот у нас закрывают школы, закрывают больницы. Удивительно, но люди, которые там работают, они прекрасно знают, что завтра они так и так потеряют эти рабочие места, им некуда будет идти. Ну, допустим, в небольшом населенном пункте, в маленьком городе. Но они не выходят протестовать, они даже письма боятся писать. Вот мне вот это действительно непонятно. Я понимаю, там люди там где-нибудь там в Уфе, да, допустим, закроют их больницу, но они пойдут в другую больницу работать. Но вот в небольших городах, в том же Ишимбае, допустим, закрыли район. Ильнар, да, у нас мало времени до перерыва осталось, поэтому хотелось бы с этой темой завершить, но вот высказывание руководителя аппарата Общественной палаты Башкирии, это вроде бы демократический институт такой, да, гражданского общества и так далее, ну, все мы знаем. Вот что он сказал, Шамиль Валеев: все виды организованных протестных действий в медучреждениях в эти недели напоминают попытки саботажа в военное время и требуют решительных мер. Что значит саботаж в военное время? Действительно ли таким способом медики просто рискуют оставить население без помощи? Вот когда, у нас меньше минуты. Вот когда у нас в стране объявят чрезвычайную ситуацию, военное положение, вот тогда я, наверное, с высказыванием Шамиля Валеева соглашусь, но у нас не объявили ни чрезвычайную ситуацию, ни военное положение, поэтому все люди имеют право отстаивать свою личную позицию, а то, что Шамиль Валеев в очередной раз представит в таком образе, он просто говорит то, что хотели бы сказать там министр здравоохранения, что хотел бы сказать Ради Хабиров в этом ситуации. То есть он берет огонь на себя, и он озвучивает позицию Белого дома. Ну, здесь ничего удивительного нет. Ильнар Гарифуллин, политолог «Персонально ваш» сегодня. Мы вернемся через несколько минут после федеральных новостей.
13 часов 30 минут. Добрый день, в студии Ирина Меркулова. Краткие новости на Эхе. В Кремле подчеркивают, что российские войска уйдут из Белоруссии после учений. О том, что они могут остаться, никогда речи не шло, утверждает кремлевский пресс-секретарь Дмитрий Песков. Он назвал несоответствующей действительности информацию газеты Financial Times о сделке президентов Путина и Макрона по Украине. Москва и Париж не могли заключить никаких сделок. Это просто невозможно, подчеркнул Песков. Он добавил, что Франция является членом НАТО, но лидерство в этом блоке принадлежит совершенно другой стране, и поэтому ни о каких сделках не может быть и речи. Напомню, переговоры президентов Путина и Макрона в Кремле продолжались около 6 часов. Песков заметил, что ситуация экстраординарная и требует таких переговоров. Из Москвы Макрон направился в Киев. Лефортовский суд Москвы через неделю начнет рассматривать новое дело политика Алексея Навального по обвинению в мошенничестве и неуважении к суду. По словам адвокатов, заседание пройдет в колонии. Это говорит о том, что процесс не будет открытым и справедливым, считает защитник Ольга Михайлова. Такое судебное разбирательство в колонии, во-первых, это уникальная ситуация, а во-вторых, это режимное учреждение. Нам туда запрещен проход с гаджетами, с компьютерами. И как защищать его, учитывая, что материалы дела достаточно объемные и в электронном виде у нас. Как мы сможем проходить туда с гаджетами, непонятно. Что сделает для этого суд, не ясно. Смогут ли присутствовать журналисты? Скорее всего, нет. Соответственно, это заседание не будет публичным. Это, конечно, говорит о том, что они хотят тихо провести судебное разбирательство и назначить Алексею Навальному еще энное количество лет лишения свободы. По словам Михайловой, Навальному грозит до 10 лет лишения свободы. Адвокат не исключила, что политику могут быть предъявлены новые обвинения в рамках того же дела. В Санкт-Петербурге возбуждены уголовные дела о хищениях против организаций, задействованных в уборке снега. Как сообщают местные СМИ, обыски проходят по нескольким десяткам адресов. Полиция, следователи и СОБР проверяют жилкомсервисы, дорожные предприятия и их подрядчиков. По словам собеседника интернет-издания «Фонтанка», следственные действия проводятся по инициативе городской администрации. Российский сноубордист Виктор Уайлд завоевал бронзовую олимпийскую медаль в параллельном гигантском слаломе. 35-летний Уайлд родился в США. В 2012 году он получил гражданство России и через 2 года выиграл 2 золотые медали на играх в Сочи. В России за прошедшие сутки еще 698 человек умерли от коронавируса. По данным оперативного штаба, заболели 165 тысяч, при этом вдвое выросло количество госпитализаций. Тысячи протестующих против ковидных ограничений окружили парламент Новой Зеландии. В частности, они недовольны требованиями обязательной вакцинации. По данным местной прессы, власти не планируют вступать в диалог с протестующими. В конце января Новая Зеландия объявила красный максимальный уровень тревоги после того, как в стране было выявлено 12 заразившихся омикрон-штаммом. В Москве в ближайшие сутки облачно, дождь со снегом и около 0. Ирина Меркулова, служба информации, «Эхо Москвы». Поздний час, половина первого, в аптеку не пойти, но Фармленд всегда в сети. Зачем в аптеку идти? Фармленд для вас всегда в сети. Здесь цены ниже и большой ассортимент. Удобный сервис для вас, чтобы сделать выгодный заказ. Установите приложение Фармленд. Имеются противопоказания. Требуется консультация специалиста. Дистанционные продажи не ведутся. 18+. Фармленд, что надо. Телефон рекламной службы «Эхо Москвы» в Уфе. 216 35 99. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Увольнение. Эштән сығару. Оспорить увольнение. Эштән сығаруды дәғуалләшеу. Оспорить увольнение. Эштән сығаруды дәғуалләшеу. Медики скорой помощи в Ишимбае оспорят свое увольнение. Ишимбайдағы тиз ярдам табиптары үҙҙәрен эштән сығарыуды дәғуалләшәсәк. Медики скорой помощи в Ишимбае оспорят свое увольнение. Ишимбайдағы тиз ярдам табиптары үҙҙәрен эштән сығарыуды дәғуалләшәсәк. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Персонально ваш.
Мы возвращаемся с программой «Персонально ваш» в эфир «Эхо Москвы» в Уфе. Меня зовут Айдар Ахмадиев. Сегодня в гостях, напомню, кандидат исторических наук, политолог, член Всемирного форума татарской молодежи Ильнар Гарифуллин. Мы всю первую половину говорили о ситуации с увольнением врачей в Ишимбайской центральной районной больнице. А сейчас предлагаю перейти к другим темам. И начнем мы, наверное, с вопроса нашей слушательницы Резиды. Она у вас, Ильнар, спрашивает, как вы относитесь к высказываниям главы Чечни Рамзана Кадырова. Я так понимаю, речь идет о той ситуации с Заремой Мусаевой, супругой федерального судьи в отставке Сайди Ингулбаева, которую вывезли из Нижнего Новгорода в Чечню недавно, и теперь не совсем понятно, что с ней происходит. Ильнар, пожалуйста, ваш ответ. Наверное, любой человек у нас в России в таких случаях, отшучиваясь, говорит, заранее приносим свои извинения, да? Но мы об этом так говорить не будем это все превращать в цирк. Но я считаю, это мое мнение, что все-таки глава региона, как у нас вот один из депутатов Госдумы Чечни сказал, что перевод был там неправильный, особенно высказывание Магомеда Даудова, да, что там на чеченском языке это означает немножечко другое, немножко помягче. Я все равно считаю, что глава региона, неважно республики, области, это должность политическая, и поэтому они должны очень тщательно выбирать каждое любое выражение, каждое любое слово, которое они произносят. И для меня, конечно, вся эта история, она абсолютно неприемлема с гражданской позиции, да, то есть мне вот, как и любой нормальный человек, это у меня, конечно, вызывает ряд вопросов, и вот те, на которые я хотел бы услышать ответ, и прежде всего меня вызывает вопрос все-таки состояние физическое вот этой женщины, которую нам не показывают, которую нам показали всего лишь один раз. И, наверное, это был бы первый вопрос. А второй вопрос уже вот о том, что можно ли говорить такие вещи публично именно людям, которые наделены властью. Я понимаю, что все, что угодно может сказать. Я считаю, что многое могут сказать журналисты, многое могут сказать общественные деятели, хотя к высказываниям журналистов и общественных деятелей у нас как раз в России относятся слишком строго. У нас там на каждом нашем слое пытается какой-то экстремизм там найти или оскорбление. Но я считаю, что вот эта категория людей может себе позволять некоторые вольности, но люди, наделенные большой властью, они, по моему мнению, не должны делать таких высказываний, потому что это, как бы они себя не оправдывали, что это в эмоциональном порыве, что они имели в виду кое-что другое, но для нижестоящих людей это, как правило, сигнал о том, что у них развязаны руки, поэтому это, конечно, неприемлемо. И я считаю, что в первую очередь здесь должны такие вещи осудить наши органы, да, которые следят за защитой прав людей. То есть и у нас уполномоченные по правам человека в России есть, у нас есть СПЧ, в конце концов. Они там не в качестве отдельных лиц, а вот решение именно вот этих органов должно быть, что такие вещи неприемлемы, и они должны проводить комплексную проверку. Действительно, в переводе с чеченского языка эти выражения там означают ли вот то, что нам перевели, так или нет, то есть какой-то вердикт должен быть, я считаю. Хорошо. Ильнар, а вот скажите, можно ли представить подобную ситуацию в Татарстане или в Башкортостане? Ну, до такой степени, конечно же, нет. Потому что у нас просто... У нас, конечно, согласно Конституции Российской Федерации, которой уже, по сути говоря, нет, я считаю, начиная с прошлого года, с середины прошлого года, но это точнее имитация скорее, но тем не менее там написано, что все граждане у нас в России равны, и в принципе и субъекты Российской Федерации в отношении действий федеральных законов, не региональных, а федеральных, а права человека и уголовный кодекс — это у нас все федеральные законы, там они равны, и это, конечно же, в других регионах невозможно. Но у Чечни есть силовой ресурс, которым она активно пользуется, и у нее есть особое положение, то, что нынешняя элита чеченская, как бы мы к ней ни относились, критично, положительно, но она замирила Чеченскую республику, то есть теперь Чечня у нас это не тот же регион, который 20 лет назад, когда там шла война, нам отправляла только постоянно негативные новости о том, что там где-то теракт, где-то кто-то погиб, какие-то военные действия. И поэтому Кремль, конечно же, закрывает на многое глаза, считая, что раз уж эти люди навели в их представлении порядок такой вот своеобразный, то им многое позволяется. И в том числе иметь силовой ресурс. И обладая силовым ресурсом, то, конечно же,
можно позволить себе очень многое. Но я все равно считаю, что, несмотря на это, какие-то определенные границы здесь должны быть, в том числе с точки зрения как самих, наверное, чеченцев, но это им решать, конечно. Я здесь не могу им быть каким-то советчиком или учителем. Это они сами должны решать, сам чеченский народ. Ну и сами федеральные власти то же самое, потому что всегда определенные границы, конкретно четкие, должны быть прочерчены. Но почему чеченское руководство идет на такое обострение, я думаю, что здесь связано скорее не с судьбой самих этой семьи, потому что репрессии, в принципе, можно проводить и без громких лозунгов и криков, да, то есть тихоря это все можно делать. Но я думаю, что здесь скорее мы видим одну из последствий этой борьбы элит внутри России и этого начавшегося процесса транзита. Я наверное, скорее с этим и связал. Хорошо. Ильнар, вы знаете, что бы еще хотелось обсудить, касаемо, кстати, протестных разных движений и так далее, да, что мы обсуждали в первой половине передачи. Жители села Урняк, это новость, защищавшие Шихан Куштау от разработки, записали видеообращение в поддержку защитников Троицкого леса в Москве. И что мне интересно, с какой стороны на это посмотреть, возможно ли объединение протестных очагов, которые изначально были вроде бы экологические, да, а теперь они политизируются постепенно. Возможно ли это объединение на федеральном уровне в какое-то единое протестное движение, которое действительно может, так скажем, какие-то знаменательные последствия оставить, что ли, или как-то повлиять на что-то глобально? На что-то глобальное, оно, в принципе, допустим, протест вокруг ШИС, протест вокруг Куштау, они уже некое свое влияние оказали, не только локальное, но и общефедеральное, в том смысле, что у нас сейчас вопросам экологии, допустим, уже уделяется гораздо больше внимания, чем, допустим, 4-5 лет назад, допустим, даже если сравнить. И у нас эта мадам, да, Светлана Родионова, я не помню ее должность, это, по-моему, руководитель... Глава Росприроднадзора. Росприроднадзора, да. Теперь она, кстати говоря, увеличила свой такой вес, скажем так, аппаратный и политический, да, то, что я не помню, допустим, хотя бы если взять года 3 назад, чтобы она или ее предшественник точно так же разгуливал по регионам, давал какие-то указания местным руководителям. Такого не было. Сейчас мы это уже наблюдаем, то есть это говорит о том, что Москва, Кремль, федеральная власть, она теперь вынуждена уделять чуть несколько большее внимание экологическим проблемам. Поэтому всегда положительные результаты, хоть какие-то, от таких протестов есть. Может ли это вылиться в какое-то общее федеральное движение политическое? На сегодняшний день я в это не верю, потому что у нас, как правило, такая проецирование, да, какое-то такое объединение, консолидация, она у нас постоянно подавляется. И я думаю, что, в принципе, для большей эффективности этого протеста, я думаю, этим активистам этого Троицкого леса, им тоже, в принципе, наверное, с практической точки зрения не стоит этим заниматься, им скорее надо решить конкретно их задачу, потому что если они будут пытаться выходить на такой общий федеральный уровень, то большая вероятность того, что их протест будет подавляться репрессивными методами. Но им надо просто больше внимания уделять своему вопросу, своим проблемам, потому что сейчас нужно, наверное, я считаю, что мы сейчас находимся в такой ситуации, что пытаться прыгнуть выше головы не стоит, пускай даже это может быть некогда цинично прозвучит с моей стороны, а нужно пытаться использовать те инструменты, которые у нас есть, делать то, что мы можем делать, хотя бы в нашей конкретной ситуации. Я так считаю. Потому что сейчас пытаться идти на самые последние радикальные мероприятия, в их представлении власти, на самом деле, конечно, это не радикальное абсолютно, это не противоречит ни российскому законодательству, ни тому, ничему, то это, мне кажется, это может привести только к тому, что будут репрессии и будет гораздо меньше людей вовлекаться в будущем в такие протесты. А для нас это задача сбережения. Мы в первую очередь должны сберечь своих активистов, гражданских, политических, неважно каких, да, экологических, потому что огромное количество людей уезжает из России, огромное количество подвергается репрессиям. И в этой ситуации нам важно сберечь этот генофонд, эту прослойку людей в том, чтобы в будущем они могли вовлекать в свои проекты большее количество граждан. Второе, давать хороший пример, то, что можно
бороться и добиваться каких-то результатов, а это очень важно на сегодняшний день, потому что люди в основном не верят в результаты. И, наконец, третье, то, что в будущем эти люди, наверное, когда возникнет такая возможность, а я верю, что такая возможность возникнет, они должны, ну, скажем так, принимать более активное участие в этих политических процессах, которые, я думаю, будут ожидать нашу страну. Потому что я считаю, вот, допустим, пример даже вот наших постсоветских стран, он ярко показывает, что в тех государствах постсоветских, где, допустим, в период перестройки были широкие политические движения, они, как правило, пошли по пути демократизации, то есть у них, по крайней мере, политические свободы больше. А вот если, допустим, возьмем пример того же Казахстана соседнего, где не было ни большого национального движения, ни экологического сильного движения, там очень быстро власть захватывают автократы. Вот поэтому, чтобы вот наша российская история постоянно не двигалась вот по этой спирали, да, приходя в одну и ту же точку, я считаю, что мы сейчас, вот, думающая часть российского общества, прежде всего должны думать о сбережении и о теории малых дел, наверное, да, задуматься вот так скорее. Спасибо, Ильнар. Вы знаете, вот хотелось бы вернуться к концу января. Тут глава Счетной палаты России Алексей Кудрин выступил за создание межрегиональных агломераций. Одно из таких должно появиться в Поволжье, вот в частности он об этом в Татарстане сказал, да, во время своего выступления. И президент Татарстана Рустам Минниханов, в свою очередь, сказал, что вокруг Казани должны объединиться, например, Башкортостан, Ульяновская и Самарская области. При этом речь идет не о политическом или территориальном слиянии, да, а просто как бы, видимо, каком-то другом объединении, в другом формате. Это раскритиковали в Башкирии, сказали, что нам это не нужно совершенно, мы тут сами можем развиваться. Даже, кстати, правительство Республики Башкортостан опубликовало недавно на своем сайте текст, в котором оценило, так скажем, сравнило инвестиционный климат в Башкирии и Татарстане, сказала, что у нас тут все в порядке, давайте посмотрим правде в глаза и так далее. Все в этом роде. Скажите, вы, во-первых, выступаете за создание таких агломераций, и что имел в виду Кудрин, как вы думаете? Но здесь это вопрос длинный, да, здесь надо поделить несколько моментов. Первое, что такое агломерация? Мы, наверное, должны объяснить зрителям, слушателям, что это экономический район, да, то есть если мы возьмем мировой опыт, то агломерация — это не регион там с четко очерченными границами, где есть свое руководство, какой-то административный персонал, а это как бы регион, район, где города и какие-то сопредельные территории связаны между собой экономически, и поэтому, допустим, вопросы транспортной инфраструктуры и остального здесь решаются сообща, учитывая, что вот эти, допустим, территории между собой связаны. В нынешней ситуации, конечно, многие воспринимают вот эти разговоры об агломерации как попытку еще раз наступить на права национальных республик, как ликвидацию национальных республик. Я вот, наверное, здесь для многих удивительно будет, но я скажу одно. То, что будут развивать эти агломерации, не будут эти агломерации развивать, но права регионов, областей, республик от этого не пострадают по той простой причине, что им уже и страдать-то некуда, по сути говоря. Да? То есть никаких особых таких прав в самоуправлении в регионах особо не осталось. То есть у нас все решается из Москвы, и поэтому говорить о том, что мы еще что-то потеряем, нам, по сути говоря, терять нечего. Второе. Создание агломерации в тех проектах, которые очерчивает Кудрин, я считаю, что это не означает, что она ликвидирует абсолютно сами республики, области, границы останутся, и об этом говорят сами. Так. Будут соответствовать, так, еще раз, да? Выходим на связь. Да. Да, если эти агломерации будут соответствовать реальным экономическим связям, допустим, Казанская агломерация с включением туда Татарстана, Марий-Эл, Башкирии, Ульяновской области, я Самару здесь не буду пока трогать, то это действительно реально работающий инструмент. Почему? Объясню на примере с экономической точки зрения. Далеко не секрет, что территория Башкирии, она у нас не представляет в экономическом плане единого целого, да, то есть, допустим, есть регионы, которые не связаны друг с другом. Ну, допустим, возьмем классический пример, это Башкирское Зауралье, которому у нас на развитие которой, допустим, за вот эти последние 10 лет было отдано 30 миллиардов рублей, это отдельного региона, плюс во времена Муртазы Рахимова ему уделялось большое внимание. Она экономически не связана, допустим, с Уфой или с западной частью Башкирии, оно тяготеет, допустим, к Магнитогорску, к Челябинской области и так далее, да, то есть там и экономические связи того же горнодобывающего комплекса, транспортные и так далее.
А возьмем, допустим, запад Башкирии, да, допустим, Туймазы Октябрьской, Туймазинско-Октябрьскую агломерацию, она единым транспортным и экономическим образом связана, допустим, с городом Альметьевском Татарстана. Вот есть конкретно, я сейчас не голословные свои выводы даю, вот у нас есть в Уфе Институт социально-экономических исследований Уфимского центра РАН. Вот конкретно там проводились исследования, и там было выявлено, что нету отдельной Альметьевской агломерации и Октябрьско-Туймазинской, есть единая Альметьевско-Туймазинская агломерация, куда вовлечен весь запад Башкирии, вплоть до Туймазов и Бузякского района. То есть люди там постоянно между собой мигрируют, есть трудовая миграция, есть связь хозяйствующих субъектов и так далее. Та же история, допустим, с Нефтекамском, которая связана с Закамской экономической зоной Татарстана, то есть с набережными Челнами и с Нижнекамском. Поэтому, в принципе, с экономической точки зрения сейчас включение Башкирии, допустим, в состав Казанской агломерации, он очень понятен, потому что в западной части Башкортостана у нас вырабатывается основная масса внутреннего республиканского продукта, да, то есть сельское хозяйство, нефтянка и так далее. Поэтому, допустим, если будут создаваться агломерации, и, допустим, Башкирия будет включена, допустим, к Челябинской, какой-то там, я не знаю, к Екатеринбургской, то это вообще не будет соответствовать никаким экономическим реалиям. Поэтому, в принципе, это было бы скорее плюс, да, потому что наладились бы экономические связи, и для самих жителей республики здесь было бы гораздо больше плюсов, нежели минусов, в конце концов. Но я еще напомню один момент, почему башкирская элита против этого, да. Но здесь в первую очередь я бы выделил башкирскую национальную элиту. Это понятно, да, потому что здесь национальный фактор есть. Понятно, что башкирская интеллигенция боится, что это повлечет за собой ликвидацию республики и так далее, и тому подобное, что татары там ассимилируют башкир. Но если отбросим вот этот момент, это, понятно, обычные страхи такие национальные. А почему властная элита не хочет этого? Она просто боится потерять экономический ресурс. Я вот напомню вам, что когда у нас стал вопрос о национализации, а точнее о повторной приватизации Башнефти, вот где-то в 2016 или 2015 году, точно год не помню, одним из интересантов этого была Татнефть, которая говорила, что мы готовы вложить большие деньги в развитие экономики Башкирии, да, даже готовы выкупить, но в правительстве Башкирии на это там очень нервно отреагировали. И к чему это привело? Башнефть поглотила Роснефть, и теперь, как мы видим, никаких нормальных контактов у руководства Башкирии с Роснефтью нет. Роснефть особо не вкладывается в развитие вот этих территорий, где она добывает нефтянку. Роснефть не идет на особые контакты в части, допустим, экологизации своего производства, те же нефтеперерабатывающие заводы и так далее, и тому подобное. То есть здесь надо понимать, что политика должна идти вслед за экономикой. То есть если это выгодно населению Башкирии, а это и выгодно именно включение в Казанскую агломерацию, а не в другую, то, конечно же, мы должны это поддерживать. Если это не выгодно, то против. А здесь какие-то политические или личные интересы некоторых людей не должны превалировать. Поэтому, когда говорят, что в Башкирии нервно отреагировали, я бы сказал, на это нервно реагирует только одна определенная группа людей, а для всего населения Башкирии это, в принципе, было бы выгодным проектом. Намного более выгодным, чем включение, допустим, в другие агломерации. Кое у нас федеральная власть идет по этому пути, то нужно вовлекаться и отстаивать свои интересы в рамках того, что в той ситуации, в которой мы находимся. Ильнар, мне интересно, а что за группа людей в Башкирии, которая против этого? Я сказал же, башкирская национальная элита. Я здесь имеется в виду... Я понял. Я просто не совсем понимаю, кого вы конкретно под этим конкретно имею в виду, хоть тех людей, которые национально ориентированные люди там во власти сидят, да, в нынешней башкирской администрации. Там. Ну, возьмем, допустим, самого Ради Хабирова, да, или его там сподручных. Что возьмем башкирскую интеллигенцию, которая находится в оппозиции, да, якобы властям Башкирии, что там возьмем. Вот это мне тоже, Ильнар, я прошу прощения, вас перебью. Вы знаете, кто-то говорит, что интеллигенции в Башкирии уже нет. Вот кого вы конкретно имеете под оппозиционной башкирской интеллигенции? Это кто? Ну вот, допустим, представители одной известной запрещенной башкирской организации и сочувствующие им, допустим, да, это понятно. Плюс представители, допустим, те, которые близки к бывшему президенту Башкирии Муртазе Рахимову, вот они. И те, люди, которые с ними якобы конфликтуют, да, там во власти находятся, там, допустим, возьмем там Азата Бадранова, да, который вроде как курирует национальный вопрос, но по сути говоря, по своей идеологии он является тоже таким же башкирским националистом. Я сейчас говорю в нейтральном смысле слова, да, потому что слово националист у нас принято обязательно
в отрицательном смысле слова понимать. Для них неприемлемо, хоть те, которые во власти, хоть в оппозиции, для них неприемлемо любое сближение с Татарстаном, пускай даже оно было бы выгодно для жителей Башкортостана в экономическом плане, да, я не говорю сейчас про национальные политические факторы, они этого просто боятся, и так у нас было всегда, вот в годы правления Муртазы Рахимова у нас постоянно этого сильно боялись и тормозили процесс вот этого взаимодействия, поэтому я вот напомню, не случайно у нас вот, допустим, почему Татнефть стала сильной компанией. Я вот напомню, в середине 90-х Татнефть хотела создать общий такой консорциум, таким образом, чтобы нефть, добывающаяся в Татарстане, перерабатывалась в уфимских нефтеперерабатывающих заводах и таким образом наладить такой взаимовыгодный консорциум. А почему этого не случилось? Потому что когда эти люди, бизнесмены с большими деньгами приезжали в Уфу, их здесь никто не встречал, с ними никто не разговаривал, а причина была прозаична, просто на тот момент президент республики Муртаза Рахимов и его сын, да, Урал, они не желали того, чтобы там образовывать такой консорциум, даже несмотря на то, что это было выгодно экономике Башкортостана. Привело это к тому, что Татнефть построила свой собственный нефтеперерабатывающий завод, у которого глубина переработки в Нижнекамске на сегодняшний Танека гораздо выше, чем в уфимских нефтеперерабатывающих заводах, и привела к тому, что Татарстан, допустим, та же Татнефть стала более самодостаточной. А в том случае, если бы их проект удался, то и понятно, что и ВВП Башкортостана бы вырос, и экономики двух республик были бы более связаны между собой. Это было бы для всех плюс. Но вот мы видим на примере того, что политические амбиции людей, да, то, что у людей существуют какие-то стереотипы, что у них какая-то боязнь есть, какая-то татарофобия на политическом уровне, она вот приводит к таким негативным последствиям. Вот поэтому я еще раз говорю, да, я вспоминаю слова Ленина, да, Маркса, которые говорили, что политика должна идти вслед за экономикой, то есть и так далее. Я вот поэтому поддерживаю. Я считаю, что в подходе к агломерации мы должны прежде всего думать, выгодно это с экономической точки зрения или нет, а уже задуматься потом о других вещах. У нас мнения среди слушателей по поводу агломерации разделились. Например, Зайнула считает, что сегодня объединение бесполезно, всех грабит Москва, затем отдает, сколько считает нужным. Объединение может быть только экономически свободных зон, регионов во благо экономики лучшего уровня жизни. Но, например, Резида говорит, что сейчас объединение супервыгодно, мы бы стали сильнее даже при разговоре с Москвой. Но вот, соглашусь со вторым слушателем, к первому я скажу одно. Да, безусловно, Москва сейчас забирает львиную долю доходов, но поймите, если, например, создается агломерация, то, допустим, создаются общие какие-то транспортные коридоры. Да? То есть, допустим, у нас вот Ради Хабиров анонсировал, что будет построен поезд, но запустится между Уфой и Казанью, который будет идти 15, потом 12 часов. Но если бы была агломерация, то можно было построить что-то вроде ВСМ, да, вот это высокоскоростной железной магистрали, и этот путь можно было сократить до 3-4 часов. Вы представляете в таком случае, какой был бы большой экономический эффект для двух республик? То же самое можно было бы построить скоростные автомобильные дороги внутри вот этих агломераций. Это тоже было бы плюс, даже несмотря на то, что огромное количество налогов у нас уходило бы в федеральный центр все равно, потому что в этом случае федеральный центр был бы вынужден, допустим, налаживать вот эти экономические связи. Он был бы вовлечен в этот процесс. Поэтому я же еще раз говорю, здесь нужно думать с точки зрения вот, хотя бы минимальных экономических выгод. Об этом надо прежде всего задумываться. А границы республик, безусловно, должны сохраниться. Об этом и речи не идет на сегодняшний день. Но Башкирия станет более зависимой от того же Татарстана? Я бы сказал, в этом случае была бы взаимозависимость, и Татарстан стал бы более зависимым. Вот, допустим, я же привел пример с Татнефтью, которая хотела образовать консорциум. Вот если бы этот проект удался, то и Татнефть, и Татарстан стал бы в этом случае в 90-х годах более зависим от Башкортостана. Но подождите, Ильнар, в таких случаях всегда идет речь, кто у руля стоит. Кто будет стоять у руля? Да. Но у руля, наверное, станет сильнейший, но это будет уже свободная конкуренция. И самое главное, я вот еще раз говорю, не важно, кто там станет у руля, а важно, какие выгоды приобретут граждане конкретных территорий. Вот еще раз, вот яркий пример, давайте сравним так. Вот, допустим, есть Альметьевск, столица нефтяная Татарстана. В каком состоянии, допустим, Альметьевск находится, экономика его из сопредельных районов того же Азнакаева. И сравните, в каком состоянии экономика Дюртюлей, Туймазов, где точно так же добывается нефть, здесь точно так же есть НГДУ, но которые принадлежат уже Башнефти. Вот вы сравните экономическое состояние вот этих территорий, и вам будет понятно, где вот кому выгоднее гражданам
допустим, быть на территории... Ильнар, у где нас время закончилось, к сожалению. Ильнар Гарифуллин, политолог, был персонально вашим сегодня. До свидания. Спасибо.